Ми повертаємося в ефір, і у нас сьогодні знову в гостях гості. Якби ви думали, звідки у нас гості? Але гості у нас з Національного технічного університету України КПІ. і хто у нас? У нас Дмитро Афанасів, голова студентської ради КПІ. Дмитро, добрий вечір! Добрий вечір. раді вас бачити наших таких сусідів у нас в студії. І, Дмитро у нас п'ятий курс, уже також закінчує в цьому році следующем. І зразу питання, тобі, Дмитро, в чому заключається робота вашої студентської ради КПІ і які основні напрямки вашої роботи? От так от, ну, во-первых, хотів сказати спасибо за приглашення к вам в студію. Наша робота направлена на студентів КПІ, зв'язана повністю зі студентами. Мы стараемся сделать жизнь каждого студента максимально полезной и интересной. Интересно мы делаем разные мероприятия, культурно-массовые, спортивные. К ним, конечно, привлекается больше всего внимания. Студенты на них ходят. Может, у кого-то даже возникает мысль, что мы только этим и занимаемся. Но самый большой акцент мы как раз делаем на полезной составляющей. Мы уже не первый год проводим из серии образовательных школ, такие как школы английского языка, французского, польского, немецкого, школы дизайна, IT, журналистики, пиара, потому что студенты на парах не получают те знания, которые действительно им пригодятся в дальнейшей жизни. А на этих курсах они получают неформальное образование, которое используют дальше. Ну, также мы создали отдел трудоустройства в котором ребята контактируют с, с компанией, которые предоставляют или стажировку, или в дальнейшем устраивают на работу КПИшников, организовывают встречи с потенциальными работодателями. Ну, эти направления мы сейчас активно развиваем. Ну и, конечно же, это ежедневная работа с администрацией по разным комиссиям, отправления, питания, поселения, ну и так дальше. Стосовно роботодавців, це у вас проходит на официальное уровне тут между университетом и, я так предприятиями вместе ну, По-разному, по потому что у нас есть и в департаменте учебно-воспитательной работы тоже люди, которые работают по этому направлению, и как раз заключают, заключают договора. Мы больше работаем в таком неформальном стиле, то есть э, ищем компании, которые вот, готовы. Взяли работу студента, резюме. да, мы собираем или резюме, или даем объявления в наших соцсетях, или проводим встречи, на которых работодатели рассказывают, что им нужно ну, от будущих работников. Више техничного напрямка, И ну, у меня там... Членов, легче да? всего, конечно, найти компании с IT-сферы. Но мы стараемся работать по-другому. Скажи, будь ласка, вот у Кримс так ваш университета, еще входит еще до складу студенческого самоуправления вашего университета? Ну, именно студенческое самоуправление у нас выражено студенческим советом университетов, в который входят студенческие советы факультетов, и студенческим советом студгородка, в который входят студенческие советы общежитий. Есть, конечно, и другие общественные организации, профсоюзные, просто инициативные объединения студентов, но студенческое самоуправление двумя организациями. От зразу Дмитро, я тобі поставлю таке питання, ти сказав про ці інші громадські організації. Наскільки чути отак по відгукам студентів КПІ, що у вас там постійно конкуренція, профкомс, студрада, щось таке, такі якісь відгуки? От розкажи от трошечки телеглядачам, у чому відмінності вашої діяльності, відповідно вашої і інших організацій, і наскільки ваші позиції сильно виражені, і їхні, в чому у кого більші сильні сторони слаб. Ну, Во-первых, мы руководствуемся разными законами. Mm -hmm. Мы действуем по закону Украины о высшем образовании, а профсоюзы, по закону Украины о, о профсоюзной деятельности. Э, мы, мы можем представлять интересы всех студентов, потому что студенческое самоуправление выражено минимум, ну, минимум, самая нижняя, нижняя ячейка mm -hmm. это старостый групп в профсоюзах это профорги, но все равно студент, чтобы стать членом профсоюза, должен написать заявление, должен э, платить в профсоюз э, 1%. Ну, у нас есть это, второй профсоюз, который можно платить 0,5% со стипендии. Но это, я считаю, неправильно, потому что студенты не должны платить э, за свой досуг и за работу студентов, которые трудятся в таких организациях. те же идут на только студентского как всегда, знаете, где есть финансовая составляющая, кому-то нравится, как они используются, кому-то не нравится. Поэтому я больше, Из... две стороны, я больше люблю, знаете, работать с другими компаниями, искать какие-то независимые источники финансирования, потому что тогда студенты больше получают, чем отдают. Дмитро, мы знаем структуру там наших нашего студенческого парламента, а вот у вас самая, как структура вашей студенческой рады, и какие разделы она имеет в себе? Ну я думаю все студенческие советы похожи между собой. У нас есть представительская часть, uh -huh. которая выражена глава, секретарь, заместители и главы студенческих советов факультетов. И есть исполнительная часть, которая выражена у нас десятью отделами: культмасс, спортивный, uh -huh. международный связи и так дальше по направлению. Может у вас что-то изменилось между иными УЗами и вами? Какая ваша фишка? Ну вот именно, наверное, это количество вот этих отделов, что ну, они именно занимаются организацией проектов, они придумывают новые идеи, новые нововведения. Ну и, конечно, это, наверное, очень 25 факультетов это очень много, поэтому постоянно со всеми нужно поддерживать связь. У каждого возникают какие-то проблемы, тоже какие-то идеи, и с этим надо каждый день что-то делать. Скажи, пожалуйста, на данный момент какая количество студентов входит в студенческую раду в самодеятельности, так сказать, но активных ну, участников? У нас 10 отделов, в каждом от 5 до 30 человек, то есть среднем, ну, если взять, то это около 100 человек. Ну, главное, конечно, это не количество активов, а как они работают. Поэтому я бы выделил вот так человек 25-30, которые действительно полностью отдаются и постоянно работают. Mm -hmm. Если у вас, например, тут, ну, студент хочет вступить до вас и заниматься, соответственно, певную роль займати в какие и какие критерии отбора, как вообще процедура у вас проходит? Ну, мы полностью открытая организация, любой студент в любой день может Присоединиться к нашей работе, к работе над определенным проектом. Если он приходит уже с готовой идеей, то мы максимально пытаемся ему в этом помочь. Ну и вообще, тут, знаете, надо брать пример с Америки, с Европы, там, где у них из 10 молодых людей, как минимум 8 или участвуют в волонтерских движениях, или состоят в общественных организациях. У нас, если посчитать, то всего где-то процентов 2-3 студентов участвуют студенческих организациях университета. Ну и именно с университетов надо, я думаю, повышать активное гражданское общество. Зрозумела. Скажи, пожалуйста, вот за последний год э, наибольший массовый заход, наибольший интересный, наибольший успешный, что вы проводили, э, чем можешь поделиться? Щоб... Ну из мероприятий у нас, ну, каждому, как говорится, студенту нравится разное, кто хочет. А I mean, базе 6 да. от... Королева, министр у нас всегда это самые ожидаемые mm -hmm. мероприятия. Скоро, ну, ровно, так? Да, да. Да. Каждый год постоянно меняется команда, которая организовывает это мероприятие. Но именно из таких событий, наверное, я бы все-таки выделил, то, когда мы поменяли положение про студенческий совет КПИ, потому что очень много было спорных моментов, ввели новую норму, и осенью уже все студенты могут голосовать на выборах. Mm -hmm. Это Раньше группа выбирала делегата на ну, по конференцию да, факультета, потом конференция факультета выбирала делегатов на конференцию университета, и у нас получалось 1%, это чуть больше, чем 300 студентов участвовали в выборах. Теперь это 25 тысяч, понятно, что после выборов с такой организацией будут считаться больше возможностей. Угу. А, а як у вас Дмитро співпраця з адміністрацією от саме тут самоврядування? І у вас якісь є там може підводні камені, такі печі, чи у вас якби гладко і всі мають там контакт Ну, гладко може бути тільки у тих, хто нічого не робить, поэтому у нас тоже, конечно, э, постійно -то якісь робочі конфлікти, э, где-то э, очень много бюрократії ми видим. и хотим это исправить, но, конечно, ну, заговор, прикор... ну под... поддержка, конечно, Можна есть. Можно сказать, что вы в тандеме работаете, или все-таки такая конструктивная оппозиция такая? Нет, мы работаем в тандеме, но есть моменты, по которым мы спорим. Mm -hmm. Mm -hmm. А ректор особо-то как, поддерживает, часто у вас на заходах появляется? Да, ректор очень поддерживает студенческие мероприятия, но в силу, конечно, своей занятости, не так часто их посещает. Угу. А от на наступний, метро. От розкажи, що ви вже запланували з такого, що можливо з таких масштабних заходів, що може і наші студенти, і наушники долучаться. І який, ну, ти думаєш, саме такий великий захід. Ну, У нас очень больші плани на следующий рік. Ми будемо июль, август искати партнерів, подаватися на гранти, щоб наступний род удивитися. Ну, так, немножко. приоткрыв карты, хочу сказать, что мы хотим провести пару мероприятий с другими университетами, не только Киева, но и Украины. Поэтому, думаю, все КПИшники будет ждать интересного. На международный уровень ну, не выходили еще? Был ну, были практики да, виситим. конечно. Мы, пос мы, постоянно сотрудничаем с Варшавской политехникой. Mm -hmm. Теперь наладили связь еще с, Данской, с пол Данским политехническим институтом. Вот только в прошлом месяце и они к нам приезжали один раз, и мы к ним на лето запланировали международный форум, на который тоже ждем гостей, надеемся там завязать новые, новые контакты. И тоже из такого интересного проекта это система электронного голосования, которую мы хотим внести. Да. После того, как мы поменяли положение, собралась инициативная группа программистов, которые разрабатывают эту систему. Ну, она нужна для того, чтобы... Ну, мы все понимаем, что если 25 тысяч студентов бегать, да. будут бегать с бюллетенями, то это будут и нарушения, и фальсификации, и превращать это в очередные выборы, к которым все привыкли, не хочется. От, Дмитро, давай все-таки зараз то такими суб'єктивними думками будемо ділитися. Ми сусіди через дорогу з вами. От у нас, може, якісь там таке про вас там думка програмісти, там десь якісь там технарі, щось. Яка от, думка в КПІшників про студентів богомольця такий, який образ він от, такий студента медика у вас? Ну, мені знайомий з вашого університету, і ми спілкуємося дуже з со студентським совітом вашого університету. Поэтому... Такого ну, у, у студентів, от, типу університету, ну, я, я не думаю, може ти там, знаєш, от може, чуш, може там, чудово там, думку. У в враження і міцності з'являється, варіант. Хала та Да, так, да. Ага, Зрозуміло. А, а от ну, як, по зусиллям, які і, і приділяєте навчанню, як ви думаєте, от таке у вас враження, що більше, ніж студенти, медики навчаєтесь, чи у вас теж там є ну, складнощі. Вас... Знаю по нашему факультету биотехнологий, uh -huh. тоже который связан с медициной, yeah. то ну, это очень ответственная профессия. Тут нельзя где-то что-то недоучить, где где-то что-то списать, потому что это потом может очень сильно навредить. Поэтому я думаю, ну, мы в принципе учимся где-то на уровне. То есть я тоже думаю, что отдельно взятый факультет у вас uh -huh. лучше учится, чем какой-нибудь другой. Скажи, пожалуйста, ласка, до через проекте у вас там... Королева та містер КПИ, Радіо Дейк, буквально недавно так. Ну, это ну, проект Радіотехніти Радіотехнічного факультета, вони його організували успішно. Так, що, который... Скажи, будь ласка, от е... мероприємство такого масштабу да, зробити, от, на що потрібно звернути увагу в плані організації? Чи можете поділитись з нами, що можливо і ми спробуємо щось в майбутньому зробити такого рівня? Ну, Самое главное всегда начать, я думаю, и команда, которая организовывала Радио Day, mm -hmm. меня поддержит, и ком... все команды, mm -hmm. которые организовывали когда-то Мистера и Королеву, КП и Сушку, э, ну, они всегда живут этим проектом, живут месяц-два, пока идет проведение. Последние два mm -hmm. года вообще очень трудно найти партнеров на мероприятия, в связи Спонсорим. с в стране, да, но все равно количество наших студентов позволяет нам это делать и находить все новых и новых. Самое, ну, у нас очень такая уже требовательная, требовательные зрители, студенты привыкли к качеству выполняемой работы, поэтому любые, э, любые недочеты они сразу всплывают наружу, обсуждаются в соцсетях. Э, это, конечно, привлечение новых людей, новых идей, не бояться экспериментов. У нас, мы постоянно экспериментируем, иногда успешно, иногда не очень. Ну, тут не попробовал, не попробовал, не, не угадаешь, да. Хочеться на кінець нашого інтерв'ю зазначити, що нам дуже приємно, що наше таке знайомство і така інтеграція спільнот в такому медійному просторі почалася саме з тебе, Дмитро, як голови з самої студентської ради. Я думаю, що з твоєю допомогою ми будемо запрошувати вас в вузі. Також є дуже багато цікавих людей і відомих, які займаються цікавими проектами. Будемо співпрацювати з вами. І на кінець може деякі побажання для студентів нашого і твоїх вузів. можешь передать сейчас в прямом эфире? Ну, я хочу пожелать, во-первых, успешного окончания учебного года этого студентам Богомольца и отдохнуть летом, с новыми силами вступить в учебу осенью. И я надеюсь, что дружба наших соседних вузов будет с Нового года все больше и больше и, и с вами, и с студентами, и со студенческими организациями. А с нами был метро Афанасьев. Мы вернемся после небольшой паузы.